Всем привет! Меня зовут Камиля. И сегодня в этом видео, это мое второе видео и в этом видео я бы вам хотела рассказать про одну историю вообще все дураки тут. Мы в первом отряде, потому что мы переходим в второй класс. Вот. А мы снимаем вместе с моей подружкой. Она тоже выложит свое видео в свой канал. И смотрите ее тоже канал. Вот. Это первая серия нашей истории, что мы попали в измерение. Кстати, прошлое мое видео было, как я плела пчелку из резиночек. Вот. Мы попали. История начинается о том, что... Какая у нас история была? Расскажи историю. У нас история то, что мы с моей подружкой попали в измерение. И мы как будто бы в лесу сидим на коврах. И очень боимся. Боимся ночью, потому что здесь есть волки. Что? Да. Новости. Ага. Смотри, Камилья, куда нажимать? На окей? Да, окей. Вот. Ну, это пока у нас первая серия. Начало, сейчас я вам рассказала. Ну а что ж, это видео было короткое. Всем пока-пока. Подписывайтесь на канал, ждите вторую серию. Всем пока.